Всем привет, ребята, с вами Платон. И сегодня мы играем в 99 ночей. И я наконец-то себе купил класс инопланетянина, прикиньте. Они что-то тут пытаются сделать. 33 дня. Хотя ладно, я к ним зайду. Хотя, ладно, окей. Так, инопланетянин. Нифига себе, я точный. Ну чё, обалдел мою лапку забирать? Отдай мою лапку, крыса ты. Ну и самое не лучшее в том, что ты играешь с командой, все хорошо, но в принципе они забирают то, что ты сделал, и тем более, это как там, ты хочешь, ты копишь дерево, там, металлолом, чтобы что-то купить. А тебе вот так. Чё? Так. Лох. Ну, в принципе, все правильно. Так. Делай. Молодец. Умничка. Так, погнали на поиски ребенка. На поиски ребенка погнали мы. Так, ребеночек. Так, ребенка почти спасли. Опа. Топорик. Сюда. Обалдел, что ли? Сейчас к ним вернемся. Сейчас к этим культистам вернемся.
теперь куда идти? Пока что вот здесь вот золотая. Вот бы хороший мешок, хороший мешок. Зачем я, Валер? Стоп, как я? Так. Опа. И оп. Не, сейчас надо на базу. На базу сейчас надо. Сейчас, ребят, дойду до базы и вернусь. Так, ребята, я уже тут все поделал. Нас. Так. Нам надо порубить дерево, чтобы потом как там на второй уровень прокачать. Все. Он на меня не пошел. Обычная кровать. Сейчас надо на вторую покопить чуть-чуть. Покопим на вторую. Гений просто, ну гений. Ну и как я ее возражу? И где она хотя бы умерла? Ну и где она? Все подбираем. Так, ребята, хороший мешок, хороший мешок. Хороший мешок. Удочка, ну, в принципе, если бы у меня был мой глаз другой, тогда бы, в принципе, я мог его забрать. Я мог ее не забирать, точнее. Надо пойти похавать. Потом поубивать кроликов и еще похавать. Едим. И по пути. Со старым мешком вообще неудобно, если честно. Вообще. Едим. И еще раз едим. Беру кроличью ногу.
А, тут у нас много кроликов. Так. Накопим дерево чуть-чуть. Вот бы они ничего не сделали, пожалуйста. Вот бы они ничего не сделали. Я кровать хочу построить. Я кровать хочу построить. Я хочу кровать построить. Хочу кровать построить, пожалуйста. Пожалуйста, дайте мне кровать построить. Так. Так, быстрее, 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 быстрее. А что они саженцы не ставят? Ничего не делай, Так. Опа. Опа. Опа-на. Ха, не попал. Не попал. А может быть каштан? Попробовать. Что такое каштан? Я не знаю. А, это из-за биома фей. Из биома фей. Что это? Ой. Надо понасадить этих. Сейчас заиграешь и... Опа. Сейчас за саженцами вернусь. Надо успеть. Фух, успел. Голоден. Хе-хе. Так. День 9. День 9. Когда уже торговец к нам придет? Непонятно. Не попал. Жалко то, что все. Ну, у меня, вы скажете, пистолетики есть. О, как раз на всех хватит. Ладно, погнали, ребята. Тут кое-что, чтобы не рисковать. А сколько там у нас процентов? Нормально. У меня 45% получается, да? Так.
Да только пошел ребенка спасать. Только пошел. Надоели. Ладно, потом пойду. Я вернулся. Я самый первый вернулся. Сколько нас? Двое нас. Нас двое. Прикиньте. Обидно. Это полный пипец. У меня нехорошего мешка. Все плохо. Где культисты? Олень. Стойте. Вы что, обалдели? Где? Фух, ребята. Так. Ну и пошли. Вот так. Вот так. Вот так. Так, ну что, сейчас я иду спасать ребенка, как получается? Надо сначала накушаться. Сначала я накушаюсь, потом надо, как говорится, с полными силами надо идти в бой. Так. О, биом фей. Сейчас, каштан. Взять надо. Каштан. О, торгуют смеха прибыл. Иди сюда, торгует смех у меня есть. Конечно же, хороший мешок. Ой, шкода волк. Что ты мне предлагаешь? Копье, револьвер. Старая приручательная флейта. Давайте флейту возьмем, чтобы приручить волка. Волчка какого-нибудь к себе. Фух, давай. Марсель. Хорошо, сейчас. Вот я же тебе, Марсель. И еще и стейк. Так. Почему он за мной не идет? Волчара. Не понял. Серьезно? Не. Это не мое. Это не мое, ребята, приручать. Эту фигню.
Ауч. Рам проснулся. Где она? Вон там, я пойду к ней. Я к ней пойду. Крепость культистов. Бежим. Заходим. Я пишу, говорит. Сын, У-у-у. что нормально? Так. Полный пипец, полный пипец. Батон один. Полный пипец. Уехал. Ах, крыса. Собрала все. И где она? Она в биоме феи. Может быть, сегодня побьем мои ночи. У меня 33 ночи. Бабушка пойдет суп варить. Так. Ну что, я голоден. Да. Так. Доделали. Так. Все, я пойду в биом феи. Вон он как раз и биом фей. Корень дерева мне нужно найти. Где тут корень дерева? Каштан. Тут какие-то челы новые. Ай, мне нужно. Мне это нужно. Берем.
Такс. А мы же должны еще. Нифига себе. Так. О, хорошо. Так, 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 так. На следующую страницу переворачивай. Нет. Так. Ну ладно, ребята. Меня зовут Ильяс, меня зовут Киртон. Всем пока. Пока. Ребята, с вами был я, меня зовут Киртон. Всем